мотоцикле ЗИД-105. Смотрите, как он энергично начал свое движение по элементам. Отлично проходит элемент футбол. Да, достаточно неплохо. Теперь впереди главная длинная земля. Легкое начало, сложное окончание. Но это просто великолепно. Теперь маленькая восьмерочка. Так, колонна у нас продвигайтесь к старту. Так, у нас 26, 27, 28 номера. Продвигайтесь в зону старта, чтобы место немножко освободить. Так.